Перну Жертву за тріх принесену, розбити його любов, смерти від смерті, що спасти. Воскресли пан любові, вознесенний, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я ми навіки не віти вільний, Цар воскресли, пан любові, Вознесенний вічно в славі. Под любовь, под... В первом послании к Коринфянам, 15 главе, с 12 стиха. «Если же о Христе проповедуем, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых? Если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то и проповедь наша тщетна, тщетна и вера ваша». Притом мы оказались бы и лжесвидетелями о Боге, потому что свидетельствовали бы о Боге, что Он воскресил Христа, которого Он не воскресил, если только есть мертвые, не воскресают. Ибо если мертвые не воскресают, то и Христос не воскрес. А если Христос не воскрес, то вера ваша тщетна, вы еще во грехах ваших. Поэтому и умершие во